Вот такой аккорд приехал. Сейчас будем шумоподавление отключать. В машине установлен сабвуфер. Это Honda Accord с системой шумоподавления. Вот, звук взяли с задних динамиков. И у нас есть такая проблема. Закрываем двери. И у нас сабик начинает сходить с ума. Сейчас будем отключать блок шумоподавления. Серый? Да. Угу. Что, проверяем? Давай. Отключили блок. Так, Source. Давай что-нибудь включим. Закрываем двери. Все. И у нас все хорошо. При этом радио работает. Все работает. Кнопки руля проверь. Руль работает. Задний передач. Камера работает. Вот такие дела.